Поверьте нам на слово, другого варианта нет. То есть сейчас ребята выйдут сюда и будут для вас придумывать истории на ходу. Это будет полная спонтанность, никаких сценариев, заготовок, заранее распределенных ролей, персонажей и тому подобное. Это чистая импровизация. София, включи, пожалуйста, наш вступительный трек уже сейчас. Итак, друзья, сейчас на сцену выйдет коллектив «Море справа». Ребята, у которых первый учебный показ, первое учебное выступление, у них было 9 занятий. И сейчас они будут для вас импровизировать. Поприветствуем. Громко можно? Команда импровизации «Море справа», друзья! Окей. И мы начинаем с первого разминочного формата, который называется «Вопросом на вопрос». Условия очень просты. Ребята выходят сюда с пустой абсолютно головой и начинают играть для вас сцену, в которой они могут использовать только вопросы. Если мы слышим утверждение, или если кто-то из них сказал и не знает, что сказать, мы громко кричим «Шляпа». Давайте потренируемся. Шляпа! Да, я надеюсь, мы не очень много будем кричать сегодня это слово, но в этом формате нам придется это делать часто. Итак, давайте слово для первой сцены, которая начинается на букву «М». Мизансцена. Мама, классно. И, друзья, еще, конечно, очень важная вещь. Перед каждой сценой, перед каждой историей мы даем актерам так называемый импульс. Мы хором кричим 3, 2, 1, поехали. И после этого начинается разыгрываться история. Окей? Давайте. 3, 2, 1, поехали! Мама. Как дела? Мам, зачем ты спрашиваешь меня об этом? Ну, ты же вчера был в школе. Откуда ты знаешь? Шляпа! Кто съел всю тарелку борща моего? Ты что, голодная опять? Да, голодная. Так, ты снова здесь? А что ты хотел увидеть где тут вместо меня? Шляпа! Ты не видел моего отца? Ты хочешь взять у него денег в долг? Я хочу найти своего отца. Ты где был? Пиво пил! Где ты взяла такие помидоры? А тебе зачем это нужно? Ответ на этот вопрос. Ты любишь помидоры? А ты любишь огурцы? Ну что? А какой сегодня день? А ты забыла, какой сегодня день? А я забыла, какой сегодня день. Ты вообще бреешься? А по мне видно? А ты ходишь в барбершоп? Барбершоп или барбершоп? А как тебе больше нравится? А похоже, что мне вообще в жизни что-то нравится. А похоже, что мне нравишься ты. А когда ты идешь? Шляпа! Откуда в тебе столько энергии? Как ты думаешь? Ты можешь научить меня этому? Хочешь, мы переспим? Это единственный способ научиться? Почему? Ну а ты что пришел? А может быть я альфа-самец? Ну, это было утверждение, Рома. Он закрывается. А куда мы пойдем сегодня вечером? А тебе понравился вчерашний ресторан? А ты любишь вот те кексики? Кексики с изюмчиком? А кексики с вареницем любишь? Ты думаешь, я люблю варенье?
Я не думаю. Хочешь яблочко? А хочешь, пойдем погуляем? Ты думаешь, дождь уже прошел? Где купила такую заколку? Я не могу рассказать.